Я думаю что последнее ваше предположение наиболее близко к истине, потому что для того чтобы платить для этого кто-то должен иметь эти деньги. У нефтегаза этих денег нет. То есть нефтегаз в долгах как в шелках. И финансовое положение его стремительно ухудшается. За последние три года особенно динамичен был этот процесс, несмотря на то, что правительство неоднократно принимало решения и увеличивало уставный фонд, таким образом увеличивая собственный капитал компании и покрывая текущие убытки. Но и в государственном бюджете тоже этих денег нет. Мы знаем, насколько сложны в этом году финансовые обязательства, которые должен нести перед кредиторами государственный бюджет. И таким образом время выбрано как никогда удачное. Я думаю, что это... Для удачная, для того, кто, то есть, собственно, эту пьесу, этот спектакль разыгрывает. То есть, надеюсь, что мы не думаем, что это все произошло только потому, что в Давосе 24 числа было подписано соглашение о разделе продукции с компанией Shell. Это...